Престольский башмачник. Есть такая легенда об одном служителе маяка, который работал сапожником, потом все бросил и ушел на маяк, далеко-далеко в море. Как престольский башмачник, уйду на маяк, несмотря на циклоны лихие. Здесь ни сплетен, ни дрязг, ни людей, ни собак, только я и морская стихия. Буду думать о вечном, менять фитили, слушать грозное волн бормотание. Буду песни слагать, провожать корабли и рукою махать на прощание. Далеко мой маяк, много миль до земли, надо мной бескрайнее небо, птиц парение, облако где-то вдали. Так я счастлив нигде еще не был. Даже в шторм, когда рьяной стотонной водой сотрясет Эдисонскую башню, я маяк не покину, останусь собой, настоящим, грядущим, вчерашним.